Представительства и логистические центры Siberian Wellness сегодня открыты в городах уже 65 стран мира. Каждый, кто ищет экологические природные решения, обязательно найдет здесь что-то для себя. Ведь ассортимент Siberian Wellness сегодня – это более 250 натуральных продуктов. Продукты для активной и полноценной жизни, спортивное и функциональное питание, натуральная косметика, средства личной гигиены и зубные пасты, селективная парфюмерия, продукция для отличного самочувствия и продукты серьезного воздействия.